ребята, с вами я Кирилл, и сегодня будет видеоролик долгожданный про игру Метель. Да, вы мне все писали, спрашивали, что можешь ли ты снимать другие игры. Да, я могу снимать другие игры, и вот первая игра, но это уже будет хоррор. Да, начнем с хорроров. Скоро будет новый еще видос про хорроры, ребят. Пишите комменты, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Давайте продолжим. Так, ну что ж, ребята, давайте продолжим. Нажимаем, значит, играть. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться Слушаем. домой. Не хотелось в такую погоду находиться на Сюжет улице. игры. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в Кому не снег. интересно, Я можете быстро поднялся, перелистать но в видео. этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Вот, ребят, сюжет игры. Давайте тогда начнем. Так, ребят. Так, значит, давайте тогда что тут надо делать. Вообще, мы появились в клетке. Так, ребят, сейчас продолжим. Так, ребят, мы продолжаем, значит. Давайте тогда, я тут уже нашел отмычку. Давайте ее возьмем. Отмычка. Так, теперь мы должны выбраться из клетки. Ребята, вы посмотрите, какая страшная комната. Мне кажется, никто не желал бы тут оказаться. На этом месте главного героя. Так, давайте откроем отмычки и вроде... Да, все. Нужно выбираться отсюда. Так, нужно выбираться отсюда. Я понимаю так, что мы в комнате стрёмной какой-то. Мы в старом доме, в страшном, очень страшном. Там какая-то, смотрите, там башня. Вау. Так, ладно. Давайте тогда, наверное, что-то будем уже искать в этой комнате, потому что ничего не понимаю сейчас. Так. Тут что, ребят, чувствительность что-то фиговая, блин. Давайте еще прибавим чуть-чуть. Тут продолжить. Ну, в принципе, нормально теперь. Так. Тут цифры, ребят. 3. 3 написано тут. Так. Что тут еще? Кровать. Какой-то верстак, я так понимаю. И ящик. В нем ничего нет, под ним ничего нет. Так, тут ничего. Тут коробка, но мы ее взять не можем. Тут 0. Тут 0, ребят. Что это значит? Календарь. Может это пароль 2013? Нет? Мы не можем ввести, ребят. Так, 0, 3, 2, 2, 8. Ребят, значит, что тогда у нас получается? 2, 8, 2, 8, 3, 3, 0, 2, 8, 3, 0. Ну, как не... Стоп. Она была точно что-то там. Видишь что-то? О. Это рукоятка, прибитая скобами к стене, железными скобами к стене. Мы ее присвоим. Ладно, назад поставим, наверное. Так.
Это, я так понимаю, рукоять от кирки, которую нам надо собрать. Так, ладно. Что тут? Тут огнетушитель, какая-то стойка. Там ключ. Вон ключ. Так, достать не можем. Молоток, ребят, молоток, хорошо. Так, кому интересно, это остановите видео, почитайте. Жду. Все. Так. Давайте пойдем дальше. Дверь с электронным замком. То есть нам замок надо активировать сначала. Стоп. А может надо датчик? Понял. Это на стоком фигарить будет, да? Да. Так, стоп, а тут еще порван провод. А как его починить? Обрыв провода. Так, ребят. Так, ребят, продолжаем. Я так до сих пор не разобрался, что надо сделать. Тут звонок. Тут коробки, в которых ничего нет. Внизу только цифра 2. Ну, там нет ничего. Нет. Ребята, первый раз в это играю. Честно. Прям очень стрёмно. Блин, я так понимаю, нам туда надо попасть. Так, а что такое? Ой. Не поддается, может дернуть еще раз. Мы дернули. Пожарный шкаф, ключ за стеклом, огнетушитель. Так, ну с молотком. Молоток, да? Значит, ключ надо как-то достать. Значит, молотком фигарим. Так, на счет 3. Раз, два, 3. Нет, нет. Кто это там шумит? Так, ребята, у нас есть время, наверное, чтобы спрятаться. Что делать? Ребята, не знаю. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Ребят, что делать? Может, инструкцию взять? Не успею, ребят. Он уже... Ребят, что было? Ребят. Он страна. Ребятка, привет, он стрёмный. Так, погоди-ка. Не надо, годика. Ну, стрёмно. Что-то здесь не так. Эта веревка не могла упасть сама. Я не понял, нет, не надо, не включай. Ребят, меня сейчас Я не могу сидеть. Так, ребят, продолжаем. Нас маньяк убил, значит, тут надо все делать, наверное, заперто отмычкой. Так, давайте тогда нам, наверное, надо как-то, может, закрыть? Нет. Так, ну, значит, ключ дали, да? От чего? От чего ключ? Дверь? Нет. От чего? Люк, может, какой-то есть. Ребята, я не понимаю, что надо сделать с этим ключом. Так, тут ничего не написано. Пожарный шкаф, ключ за стеклом, огнетушитель. Разбить стекло, взять ключ, откройте шкаф ключом, возьмите огнетушитель. Ребята, зачем нам тогда этот ключ был нужен? Если мы и так могли открыть. Я не понимаю ничего. Так, молоток пропал у нас. Что надо делать, я не понимаю. Стоп. А тут в тисках как бы этот... Смотрите, зажат. Ключ в тисках. Надо как-то его вытащить оттуда, ребят. Лампочка вон какой-то 14 декабря 2013. Стоп, ребята, тут есть что-то по типу ключа. Ой, не ключа, а там изолента, я не знаю. Что тут скотч? Как мне смотреть провода? Я не понимаю сейчас.
Если мы включим, бьет там. Стоп, а может крючок? Вот сюда вот засунуть, нет? Нет. Тут тоже ключ не нужен. А что нам тогда ключ-то дает? Я не понимаю. Так. Ладно, тиски надо разжать. Чем только? Вот вопрос. Чем можно разжать тиски? Стоп, а мне кажется, или этого ключа тут раз не было. Стоп, а тут рукоятки нет, чтобы открутить. Так. Стоп. Ребят, только не говорите, что тут ребус. Я не хочу этого делать. Стоп, влажность 80. День. Утро, ночь. 13, 14. Не понял. А, все, понял. Так, ну это не зря тут дается это. Что-то типа того, что кнопка. Зачем тут вот рукоять? Сковыря засова. Может еще раз дернуть? Нет! Как убрать? Как ее убрать? Ребят, как ее убрать? Я его в инвентарь взять не могу. Блин, пипец. А может на елке что-то висит? Ну-ка. Нет. Тут вот только звезда. С Новым годом. Да блин. Ничего хорошего от этого Нового года. Так, я не знаю, что делать, ребята. Реально, прям вот реально. Ну тут нет ничего в клетке. Значит, в звонке что-то. Ну зачем нам ключ-то? Я не понимаю. Чем-то разбить, я не знаю. Я не знаю, что делать, ребят. Лампочка, смотрите. А может лампочку надо заменить? Я просто лампочку вот эту здесь вот. Нет, ну я не могу взять. Блин, тут должна какая-то изолента, я не знаю, что-то такое быть. Что замотать эти провода. Ребята, я реально не догадываюсь. Так, давайте тогда сейчас поищем еще. Так. Там током фигарит. Ребята, вы видите, мы еще включили, и мы запитали, походу, эти провода. Видите? Ладно, выключим. Может, провода как-то у них надо 220 вольт, ребята, офигеть. Как мне рукоять вытащить? Скобы, наверное, ключом этим надо как-то вытащить. А ключ как вытащить? Я не понимаю ничего, ребят. Или нет, ничего. Что поднять, я не знаю. Что тут вообще где-то лежит, наверное. Что-то вот там, вон, что такое. Нет, блин, просто мало. Нет, там нет ничего. Ребята, я реально не понимаю, извините, вы мне, наверное, меня нубом будете считать, но я реально не догадываюсь. Блин. Так, обрыв проводов. Еще написано 2 только.
веревка. Может, как-то его позвать надо, я не знаю. Так, ребята, я использовал подсказку. Короче, тут был ящик все это время. И надо вот этим вот ключом открыть ящик, ребят. Смотрите, я же говорил, изолента и пилка по металлу. Ребят, там походу кто-то идет. Закрыть. Закрыть. Так. Не, вроде там никого. Так. Изоленты надо примотать вот это. Правильно? Правильно. А пилка по металлу. А, вот. Вот сюда, наверное, да? Нет, стоп. Рукоять освободить. Скоба и пилка по металлу, правильно? Металлическая ведь скоба. Так, ладно. Значит, надо, наверное, сейчас ток дать. Ток даем. Мы как бы... Может, что-то надо вот это вот оторвать, я не знаю. Что-то надо сделать пилка по металлу. Как ее включить? Как включить панель управления? Ой, ребят, сейчас вернусь. Так, ребят, продолжаем. Включаем, наверное. Вот мы включили, короче, панель. Теперь мы ее запитали. Так. Так, тут, наверное, надо как-то ввести числа, да? 2, 8, 3, 0. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 8, 0. Нет! Ребят, мы запустили сигнал. Срочно, срочно. Фу, господи, ребят. Это еще и сигналка работает, что ли, тут? Что это жесткая игра такая? О, боже мой, ребят, даже Грэнни с этим не сравнится. Но все же по Грэнни будет видосы. Грэнни первая часть, вторая, третья. Так, ребят, он пришел. Что-то здесь не так. Нет, не заметь, пожалуйста. Эта веревка не могла упасть Нет, нет, открой. Ломи. Так, ребят, продолжаем. Это тут Люся сидит просто около меня. Так, у меня заперто и скобы нету. Ребят, а что делать? Так, ребят, наверное, на этом будем заканчивать. Скоро будет новый видеоролик. Я не понимаю просто, что делать. А, вот почему мне пилка нужна была. Мы, ребят, сдохли, и было нужно распилить. Включаем. Значит, может, что-то открылось, я не знаю, ребят. Может, тут эта дверь открыта? Нет. Так, давайте тогда введем 2083. Давайте 2083. Черт. Черт, пацаны, там, короче, это пипец. Все, наверное, будем на этом заканчивать. Не забывайте подписываться на канал, ставьте лайки. Спасибо всем большое за просмотр. Всем пока.